Стефан Юлен и Ханнес Штромберг представляют. Производство Эденфилм и Штромбергфилм. Базарбай Матей. В фильме «Сын охотника с орлами». Композиторы Себастьян Пилле и Штефан Кальтшмидт. Оператор Дикси Шмидль. Авторы сценария Стефан Карлсон, Стефан Юлен и Рене Бо Хансен. Продюсеры Стефан Юлен, Ханнес Штромберг, Пер Фошген, Кристоф Фиссер, Чарли Вёпкен. Иди ко мне. Больше не убегай. Смотри, что наделал. Режиссер Рене Бо Хансен. Ты слишком быстро ехал, я все видел. Успокойся, убери овцу с дороги, я тороплюсь. Придется заплатить. Почему это я должен платить, если эта тварь сама под колеса бросилась? Ты должен был ехать медленнее. Нечего глаза таращить. Что-то здесь забыл со своими баранами. Дороги для машин. Ты должен был смотреть. Стадо за километр видно. Я смотрел на дорогу, а овцам здесь не место. Кто теперь за это заплатит? Только не я, и не надейся. Так не пойдет. Ты должен возместить нам ущерб. Это вышло по твоей вине. Я сейчас и тебя перееду. Пока вы спорите, животное страдает. Хан, избавь ее от мучений. Ты нашел овцу? Что это у тебя? Журнал. Откуда он у тебя? Нашел. Базарбай, бараны. Поторопись. Не забудь, нам с тобой еще мир нужно завоевать. Не забуду. Отец, он должен узнать. Рано или поздно.
Смотри мне в глаза, глупая птица. Боишься, что ли? Фотографии дяди из Алматы. Смотрите. Вот еще. У него телек есть. Да, я уже видел. А дом какой большой. Здесь еще что-то есть. Доставай, что там? Можно открыть? Да я. Открывай, только осторожно. Не спеши, сынок. Осторожно, Базарбай, сломаешь. Не спеши. Не работает. Дай мне посмотреть. И не будь таким нетерпеливым. Эх ты, дурачок. Он же на солнечных батареях работает. Сейчас покажу. Идем. Видишь? Давай, давай. Смелей. Надо правильно делать. Дай-ка мне. Он меня не слушает, глупая птица. Его уважение заслужить надо. Силой ничего не добьешься. Наберись терпения, и однажды он тебя послушается. Глупая скотина. Так ничего не добьешься. Научись владеть собой. Вот подожди, вырасту, стану богатым и знаменитым. Может, завод свой построю. Будешь ты у меня работать и много денег зарабатывать. Идет? Он на него уже 10 лет. Скоро придется выпустить на волю. Да. Таков обычай. Знаю, я уже 1000 раз про это слышал. А ты когда-нибудь видел мертвого орла? Никто не видел мертвых орлов. Это мифические создания. Они не умирают, а улетают прочь. Чтобы посмотреть весь мир? Да, свысока им виден весь мир. Ты бы хотел посмотреть мир? Очень. А у тебя большие планы. Смотри, что у меня есть. С помощью этого мы поймаем орла для тебя. Давай. Идем. Но, пошла. Осторожно. Идем. Думаешь, у нас получится? Наберись терпения. Видел? Да. Есть! Он клюнул! Подожди, не спеши.
Теперь можно. Идем. Берегись клюва. Держи его крепче, хватай его! Давай, накрывай его. Где мешок? Мешок где? Не упусти его. Держи крепко. Проклятая птица! Он улетел. Аллах, больно же. Сиди смирно. Щиплет. Расскажите, что случилось. Отец, я... В общем, Прости, отец, это я во всем виноват. Жаль, что так вышло. не переживай, утром мы поймаем другого. Больше никаких ловушек на орлов. Слышали меня? Никаких ловушек. Хану нужно ехать. Что? Ты меня прекрасно понял. Хан поедет без меня? Верно. Когда это ты решил? Сменит он. Хан поедет в город. Ты мой младший сын и должен продолжить нашу традицию, когда я состарюсь. Но я не хочу. Тебя никто не спрашивает. Такова традиция. Хан уедет, а я останусь. Да, это твой долг. Но я собирался пойти в школу. Как быть с этим? Ты же мне обещал. Тебе придется заменить брата. Хан. Хан. Предатель. Ты чего? Отстань от меня. Идем, здесь холодно. Почему ты мне не сказал? Я не хотел сделать тебе больно. Извини. Не плачь, братишка. Пойдем уже в юрту. Пойдем. А потом ты ко мне приедешь. Да? Уважаемый, не довезете моего сына до города. Хорошо. Да хранит тебя Аллах, сынок. И сам будь осторожней. Спасибо и до свидания. Не волнуйся, отец. Базарбай, я тебе буду писать. Обещаю, что не будешь грустить. А это тебе. Носи мою шапку. И коня моего забирай. Не хочешь? Но такой конь нужен охотнику с орлами. Базарбай. Ни за что не стану охотником. Не говори так. Будь послушным парнем, и все у тебя будет хорошо. Поехали. Позови его в юрту, на улице холодает. Ты же знаешь, он меня не послушает. С тех пор, как хан уехал, я не могу с ним сладить. Он должен найти свой путь. Он такой же упрямый, как ты. Боюсь, что наши семейные традиции умрут вместе со мной. Базарбай был моей единственной надеждой. Только ему это совсем не интересно. А жаль. Он еще изменит свое отношение. Наберись терпения.
Базарбай. Что? Чего ты там возишься? Надевай на него колпак. Я не вожусь, просто жду момента. Пойдешь со мной на праздник орлиной охоты? Зачем? У меня ведь даже орла нет. Тебе понравится. На него собираются охотники со всей страны. Есть даже из России и Китая. Ты многому у них научишься. Не будь таким упрямым. Поедем со мной. Не грусти, сестренка. Я привезу тебе какой-нибудь гостиниц. Обещаю. Ему нужно отдохнуть. Ты только о нем заботишься. Когда я устаю, мы не останавливаемся на отдых. Теперь мы все устали. Вот так, красавец. Хорошо.
Вот и все. Смотри, что у меня. Это хан прислал. Письмо. Посмотрим, что он пишет. Дорогие мои матушка и отец, а также все мои родственники. Я устроился неплохо. А как у вас дела? У меня все хорошо. Уже устроился на работу. Сердечно вас обнимаю, хан. Почему же он денег не прислал? Надеюсь, не успел их все потратить. А в конверте больше ничего не было? Если он работал, должен был что-то заработать. Отец, смотри. Поднимайся. Попробуем их нагнать. Возьми его. Я его ненавижу. Бери его и поезжай за мной. Он мне не нужен. Приветствую всех вас на ежегодном национальном фестивале орлиной охоты. Herkese üçte değil ne gidiyor? O sol bu tartı kullanın. Приветствую тебя, друг мой. Как твои дела? Неплохо, а ты как добрался? Хорошо, путь был не близкий, но со мной приехал мой младший сын. В моем возрасте такие путешествия даются с трудом, но я не хотел пропустить праздник. С удовольствием встречаюсь со старыми знакомыми, хоть это и не просто, садись. Как дома? К сожалению, не все так хорошо. В последнее время часто случались неудачи. Моего коня загрызли волки вскоре после нашего отъезда, от этого мне очень печально. Сочувствую твоему горю. Судя по всему, в этом году зима наступит рано. Верно. Чаю выпьешь? С удовольствием. Он поможет согреться. Спасибо тебе, друг мой. Видно, тяжелым будет год, если волки уже вышли на охоту. Здесь ему не слишком жарко? Базарбай, вынеси птицу на улицу. Я уверен, что выиграю. С чего ты взял? Вы же видели моего орла. Ну что, он большой, сильный. Таких больших я еще не видел. Он смелый и послушный. Малявки с ним не справятся. Смотри, как побледнел тот в огромной шапке. Его орел хорош только для сидения на дереве. Вы еще увидите. Я хочу участвовать в соревнованиях. Ты не занимался с орлом. Он не слушается тебя, и ты это знаешь. Для этого нужно очень много тренироваться. К тому же он тебя совершенно не интересует. Нет, я не могу тебе это позволить. Я все равно буду участвовать. Ты этого не сделаешь, понятно?
Здравствуйте. Привет. В чем дело? Вы не могли бы отвезти меня в город? Что? Извини, я не говорю по-казахски. Сфотографировать? Тебя? Вон там. С орлом. Если я... Вы отвезете меня в город? Вы его напугали. Вот так? Нет, я же сказал, что это его пугает. Что происходит? Ах ты, жалкое упрямое создание. Ты меня только разозлил. Вот подожди, я до тебя доберусь. Сейчас я до тебя доберусь. Это уже не смешно. А ну иди сюда. Упрямый шаг, иди сюда. Опять улетел. Проклятие. Иди ко мне. Давай, смелее.
Что скажешь? Попытаться его найти и вернуть, или дать ему время остыть? Ты сам в юности уходил из дома на 3 месяца. Но я не был так молод. Часто сыновья бывают слишком похожи на своих отцов. Да, и все-таки я беспокоюсь. Как думаешь, Орел сможет его найти? Да, конечно. Тогда пошли его за ним? Да. Если твой сын его примет, птица станет ему другом и защитником. Базарбай храбрый мальчик. Орел его быстро разыщет. Ты прав, ты прав. Так будет лучше. Надеюсь на это. Тебя отец послал за мной, чтобы ты привел меня обратно. Я не вернусь. Так ему и передай. Убирайся отсюда. Кыш! Если ты останешься со мной, я не стану тебя прогонять. Но ты должен меня слушаться. Иди ко мне. Ко мне. Смелее. Ну давай. Молодец.
Поцелуй меня. Мы пойдем искать моего брата. Ты мне в этом поможешь. Смотрите, кто идет! Смотрите, кто у него! Это твой орел? Да, Покажешь, как он летает? Как ты с ним охотишься? конечно. Лети ко мне. Ну же. Он вернется, ты не волнуйся. Может, тебе чем-то помочь? Как мне добраться до города? Это далеко. За пустыней и горным хребтом. Ко мне. Не так быстро, подожди. Куда ты? Подожди. До города не подвезете? Я довезу тебя до нашего лагеря. Спасибо. Если хочешь есть, девчонка приготовила обед. Привет. Как тебя зовут? А ты сам-то кто? Меня зовут Базарбай. Инара. Ты чья-то дочка? Нет, почему ты так решил? Я работаю на них. Помогаешь им собирать траву? Это они тебе сказали? Мой тебе совет. Держись подальше от этих людей. Они плохие.
Что ты там ищешь? Нас yok. Куда суешь свой нос? Саню. Я тебя узнал. Это ты задавил нашего барана и отказался платить. Слышал, у тебя есть очень ценный орел. Им и расплатишься с нами. Свяжите мальчишку. Это мое. Тихо, я тебя развяжу. В чем дело? Он сбежал. Стоять. А ну вернись. Вернись. Это ты выпустила орла. Почему ты работала на этих людей? Мой отец задолжал им много денег. За что? Какая разница? А я ищу своего брата. Ты знаешь, где его искать? Он в городе работает. Его зовут Хан. Он тебя обманул. Он не может там работать. Он бы так не поступил. Не стал бы мне врать. Если ты мне не веришь, ищи один своего брата. Подожди, постой! Это твой орел?
Да, он наш. Красивый. Он у нас уже 10 лет живет. Скоро придется его выпустить. Знаю. Это сделает мой отец. Пойдем пешком. А дорогу ты знаешь? Да, через хребет. Пора идти. Инара. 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 Проснись. Проснись, Инара. Проснись. Идем. Теперь я знаю, зачем тебя прислал мой отец. Он знал, что ты сможешь меня защитить. Ты меня спас.
Хорошая птица. Садись. Я сейчас вернусь. Спасибо тебе. Не меня надо благодарить. Это орел нас спас. Мы рады принимать вас у себя, дети. Вижу, вы успели хорошо отдохнуть. Путь через горы непростой и долгий. И хорошо, что твой орел указал нам дорогу. Это хорошая птица, умная. Ты молодец. Без тебя бы эти дети погибли. И я благодарю тебя за это. Ну, а теперь можете поесть. Я старый, мне пора в уединение. Ешьте, пейте, набирайте сил. Давай поедим и уйдем отсюда. Почему здесь так красиво? Ты буддист? Нет, я мусульманин. А я вообще не принадлежу ни к одной вере. Я хочу уйти отсюда. Не делай глупостей, слышишь? И шапку сними. Ты знаешь, где Инаара? Должна быть где-то здесь. Мне показалось, ты ей очень нравишься. У нее была непростая жизнь. Поэтому Инааре сложно доверять людям. Она, наверное, с тобой говорила. Понимаешь, в жизни ей встретилось много злых людей. Однако я уверен, что рано или поздно она об этом забудет. Она говорила, что хан вряд ли работает в городе. Она может знать больше, чем ты думаешь. Ну, давай, смелее. Ешь. Он не хочет. Ну вот, видишь? Смелее, ешь. Давай, не будь таким разборчивым. Это твой медведь? Да, он принадлежит мне. А этот орел твой? Да. Красивый. Съешь еще кусочек. Ты в цирке работаешь? Да, я уже давно езжу вместе с цирком. А нас не довезете до города? Подожди. Директор, в чем дело? Парнишка просит довести его до города. Ты что ли? Твой орел? Да, Хочешь с нами поехать? да. Ну, если ты действительно этого хочешь, только посади орла в клетку. Хорошо. Нет, это моя птица. Если хочешь с нами поехать, делай, что тебе говорят. Подождите немного.
Идем, доедем с цирком до Улан-Батора. Я не хочу ехать с ними. Почему? Они нас ждут. Им нельзя доверять. Но дрессировщик медведя добрый человек. Может быть, только это дурные люди, и я не поеду с ними. Перестань. Мне-то ты можешь доверять. Доедем с ними до города. Идем же, они не станут долго ждать. Идем. Быстрее, залезай. Давай же. Мы больше не можем ждать, трогаемся. Залезай скорее, иначе без тебя уедем. Я не поеду. Давай я тебе помогу. Инаара, давай. Ты все понял? Да. Отнеси орла в мой кабинет, понял? А ты возьми лопату и убери здесь. Отдайте моего орла. Мы ведь тебя взяли с собой. Разве это не честно? Заплати за проезд или начинай работать. Это обман, мы так не договаривались. Вы двое, идите сюда. Покажите ему, что делать. Пошли, нечего здесь представление устраивать. Пустите меня, это мой орел. Остынь, малец. Жулики. Другого поймаешь. Подождите, успокойся, все будет хорошо. Пустите его, я сам им займусь, ладно? У тебя все в порядке? Как ты? Он не должен был так поступать. Завтра же пойду в полицию. Это тебе не поможет. Директорам заплатят, и они скажут, что ты врешь. Так и будет. Ложись здесь. А я там лягу. Утром я убегу. Тогда ты навсегда потеряешь своего орла. Но он принадлежит мне. Поверь мне, он тебе его не отдаст. Птица слишком ценная.
Это мой брат. Если не получу Орла обратно, я вернусь с ним и с полицией. Боюсь, у него и без того много проблем. Утром я тебе кое-что покажу. А теперь давай спать. Что покажешь? Дождись утра. Не раздевайся. Под утро станет холодно. Спокойной ночи. Утро вечера мудренее. Дай-ка мне фотографию твоего брата. Спрошу этих девушек. Подожди здесь. Сейчас. Дай посмотреть, как получилось. Недавно, но я не знаю, где он сейчас. Все равно спасибо. Не за что. Твой брат был здесь. Она его фотографировала. Он как раз устраивался работать на шахте. Значит, он работает в Налаих, на угольной шахте? Почти все парни, которые приезжают сюда, в конце концов, устраиваются на шахты. Значит, он меня и в самом деле обманул. Жаль, что так вышло. Что тебе здесь нужно? Что ты здесь забыла? Я ищу Базарбая. Его здесь нет. Убирайся отсюда. Но я знаю, что он здесь работает. Вон отсюда, наглая девчонка. Пошла прочь. Иначе я тебя проучу. Молодец. Хорошо выступил. Держи. Здорово ты выступаешь. Спасибо. Рад, что тебе понравилось. Хочешь попробовать? Вот так. Молодец. Директор хочет с тобой поговорить прямо сейчас.
Оставь все здесь. Да. Можно войти? Да. Я могу уйти? У меня еще много дел. Иди. Это в самом деле очень красивая птица. И я хочу получить ее обратно. Осторожно. Если хочешь получить ее обратно, не надо спорить. Лучше делай то, что я скажу. Вы с орлом должны работать на меня. Ты понял? Это охотничья птица, а не цирковая. Я не стану его мучить. Вот как. Традиционная охота с орлом. Только придется забыть об этом. Он привыкнет к цирку. А ты станешь приносить мне деньги. Иначе больше не увидишь своего орла. Будешь молодцом, еще и денег заработаешь. Может, и брата твоего возьмем. Будете вместе выступать. Другой возможности посмотреть мир у тебя не будет. В любом случае, орел останется здесь. Так что подумай. Набула тебе покажет, что нужно делать. Сделай лицо повеселее. Наш цирк знаменит. Люди ждут от нас чего-то особенного. Эй, клоун, не грусти. Не сбивай его. Думай о том, что все будет хорошо. Да, конечно. Дамы и господа, и вы, милые дети. Из далеких монгольских степей к нам пришел сам великий охотник с орлами. Подожди, так будешь слишком бросаться в глаза. Вот, здесь твои вещи. Держи. Теперь я должен найти брата. Сначала краску сотри. Спасибо тебе за помощь. Все стерла? Вот теперь ты снова симпатичный. Полезай наверх и спрячься там. Будь осторожен, торопись. Я буду скучать по тебе. Мы с тобой еще увидимся.
Хан? Вы моего брата не знаете? Поищи там. Здравствуйте. Что ты здесь делаешь? Вы моего брата не знаете? Это он? Да. Мы его знаем. Знаем твоего брата. Где мне его найти? Он работал в шахте, но произошел обвал. 2 дня назад многие остались под завалом. Боюсь, твой брат среди них. Сожалею, но твой брат погиб. Я должен его найти. Туда нельзя. Подожди. Это опасно. Останься с нами. Ему уже не помочь. Шахта завалена. Присядь. Я не верю, что мой брат погиб. Ну и зря. Работа здесь тяжелая. Это шапка моего брата. И я уверен, что он жив. Орел тоже так думает. Хан! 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 Хан, это я, Базарбай. Держись, я тебе помогу. Быстрее, мальчишка кого-то нашел. Не бойся, я тебя спасу. Сюда, скорее, я нашел его. Хан тут. Твой брат? Хан? Да. Он жив? Это очень сложно. Тогда я один справлюсь. Дайте лампу. Хан! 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 Как ты меня нашел? Потом расскажу. Меня зажало. Осторожно. Все в порядке. Теперь все будет хорошо. Нас здесь много. Там есть еще ребята. Их мы тоже найдем.
Все в порядке. Теперь ты в безопасности. Не волнуйся. Кладите его здесь. Пусть отдохнет. Тебе повезло, что брат тебя нашел. А остальные, не волнуйся, их уже поднимают. Хан, где болит? Все в порядке. Только очень замерз. И еще с ногой что-то. Я потерял сознание, а потом... А ты что здесь делаешь? Пошел тебя искать. Осторожно. Видно, мне и в самом деле повезло. Ты как будто с фронта вернулся. Смеешься надо мной. А ты стал дерзким, братишка. Слушай, мне жаль, что так вышло с фотографией. Я не собирался вас обманывать. Просто не хотел, чтобы вы волновались. Надеюсь, ты на меня больше не злишься? Я поступил глупо. Что теперь собираешься делать? Посмотрим. Останусь в городе, пытаюсь найти другую работу, что-нибудь менее опасное. Тогда смогу выслать вам денег, чтобы ты пошел в школу. Ты ведь этого хочешь? А я буду тебя навещать. Хорошо. Я многому научился и стал лучше. Хорошему человеку полагается хорошая шапка. Она отлично подходит к твоей упрямой голове. Ну, счастливого пути. Желаю вам обоим удачи. Слышь? И поцелуй за меня всех домашних. Будь молодцом. Поезжайте. Спасибо, удачного пути. С возвращением тебя, сынок. Время пришло. Ты хорошо присматривал за моим сыном. Теперь ты наш самый дорогой друг. Ты был нашим гостем, а теперь мы отпускаем тебя на свободу. Лети. Следующий орел будет твоим. Обещаю, что буду заботиться о нем. Я тебе верю. Ты многому научился, сынок. Отец, Что?
Нужно нам купить GPS. Что это такое? С его помощью можно следить за стадом. Я уже стар и привык следить за всем собственными глазами. А с прибором это делать легче, поверь мне. Так ни одной овцы не потеряешь. Ну что ж. В фильме снимались Серикбай Хулан, Мардан Матей, Асельбек Бадельхан, Бижей Кулимхан. Фильм озвучен студией «Акцент Про» по заказу ГТРК «Культура».